Эй, это Эльдар Джарахов. Сегодня потрясающий день, светит солнышко, я счастлив. Ведь 6 минут назад я выложил свой новый 2-секундный сниппет, и он уже завирусился в ТикТоке на 500 миллиардов просмотров. Обожаю вас. Привет, друзья, это опять я, Эльдар Джарахов. И как вы можете видеть по моему лицу, я очень расстроен. Дело в том, что случилась трагедия. Мой новый трек, а как вы знаете, это я в моменте 5 с Юрием Лозой, поднялся только на 2-е место на площадках и стал падать вниз. Видимо, так бывает. Я считаю, что это потеря не только для меня, но и для вас. И я должен наказать за это и себя, и вас. Я удаляю все свои треки со всех носителей, со всех площадок. Простите меня. Привет, дорогие друзья! Вы, наверное, удивлены, что я опять с улыбкой на лице. Я тоже. Я вчера реально удалил все материалы со своего телефона. А потом подумал, блин, у меня же освободилось место. Значит, я могу скачать себе что-нибудь прикольное. И, естественно, будучи адекватным человеком, я в первую очередь скачал себе игру Warpath, которую все так обожают. Вы вообще в курсе, что там теперь, помимо сотни танков, есть еще и воздушные войска, всякие там истребители и бомбардировщики? А то, что все оружия являются точной копией исторического вооружения, знали? Я просто в шоке! В Warpath играют миллионы игроков по всему миру. Тактика и стратегия в реальном времени, типа окружение и внедрение. Я не совсем понял, что это такое, но, блин, звучит круто. Зацените! Я душевный, буду смеяться, даже если все плачевно. И ни секунды не бываю, я не весен. Я запишу еще 128 песен, и все с одним припевом. Я обожаю эту жизнь постоянно на позитиве. На лице всегда улыбка, хоть харкните, хоть насыть мне в рот. Я никогда не загрущу, даже когда меня опустят, руки не опущу. Я душевный. Буду смеяться, даже если все плачевно. И ни секунды не бываю, я не весел. Я запишу еще 128 песен, и все с одним припевом. Эй, всю свою жизнь я просто сижу на зоне. За то, что творю хуету на воле. Мусора шмонают, но ничего не находят. Ведь я пронес его в себе, это чувство свободы. Может быть, в жопе, уже и не помню. Лежа на шконке, дрочу на твои фотки. Мне похую, я всегда в моменте. Не в том, который нюхают черти через пакетик.